Продолжается утренний эфир радио «Комсомольская правда». Про продуктовые войны мы говорим, причем мы говорим не просто так. Есть новости о том, что продуктовые войны в самом разгаре. Россия вернула Украину партию картофеля, в нем обнаружены вредные организмы. Россия планирует провести консультации с Польшей о возможном введении запрета на поставки из этой страны овощей и фруктов. Вот какие мы принципиальны. Самое интересное, что все это, естественно, взаимосвязано с мировой экономической политикой, в частности, с европейской. У нас была история совсем недавно. Россия отказалась от поставок польских яблок в большом количестве, переориентировалась на молдавский рынок. Что, соответственно, произошло? Молдавия поставляла яблоки к нам, а поляки начали уже, соответственно, искать другие рынки. Вот. И по этому поводу была очень сильно обеспокоен ЕС. Потому что конкуренция, соответственно, в других странах, они начали атаковать там ту же Италию и так далее, и так далее. То есть это, получается, не только наша проблема, но и проблема ЕС тоже. Они тоже обеспокоены тем, что там те или иные страны не поставляют большое количество овощей в Россию, потому что те овощи идут в Европу в большом количестве, а им, может быть, это не очень интересно, там быстрый рынок сбыта и так далее. Поэтому все здесь взаимосвязано. СМС-сообщения, телефонные звонки принимаем, это обязательно. СМС-ки следующие. Вне зависимости от причин, любые ограничения импорта сельхозпродукции напрямую влияют на развитие своего сельского хозяйства, это уже хорошо. Алексей из Красноярска пишет, да, либо мы будем получать картошку и фрукты из Китая. Слушай, ну ведь есть интересный момент. Вчера внимательно смотрела за тем, как идет посевная в Крыму. Ну, извини, что коли мы заговорили про Россию, да, то Крым я не могу теперь отделять ни в голове, ни территориально. Это же какая колоссальная здравница, это сельхозработы, но сейчас Украина перекрыла поставки воды пресной, и народ элементарно не может поливать угодья, и поэтому, к сожалению, сейчас там, наверное, будет сельскохозяйственный спад, ибо поливать нечем. Вот это проблема. Зато там рыбой можно торговать. Ну, рыба. Сократить ввоз заморского продовольствия до минимума, помочь желающим заниматься сельским хозяйством и рыбоводством. Сами себя прокормим, еще и Европу завалим хлебом. Дмитрий Челябинск. Пущай забирают свою картошку и яблоки со своими колорадскими жуками. Вернуть Онищенко и воевать. У нас свои белые дачи, выживем. Давайте послушаем мнение экспертов. Мы позвонили человеку, специалисту, директору Института социальной экономики Московского финансового и юридического университета, доктору экономических наук, профессору Бузгалину. Александру Владимировичу, да. И спросили, насколько тесны и давние наши связи с Украиной, с Польшей и так далее, насколько у нас есть взаимный интерес и что думать о будущем. Кооперация России с Украиной, с Польшей в области продовольственных товаров, прежде всего овощей, фруктов, картофеля, имеет долгие традиции, и хотя наша страна может сама производить все эти продукты, на самом деле такое разделение труда было достаточно выгодным. И мне кажется неправильным, что мы сейчас начинаем торговые войны, тем более с формальными придирками. Дело в том, что правительство Украины это одно, а граждане Украины, особенно сельхозпроизводители, это другое. Да и граждане России от этого в некотором случае пострадают. Есть, правда, другая сторона в этой медали, которая, на мой взгляд, принципиально важна. Если мы в этих условиях пойдем на поддержку отечественного сельского хозяйства, то в этом будет большой плюс. Однако очень серьезно. Россия вступила в Всемирную торговую организацию, причем на далеко не самых лучших условиях. Они особенно касаются возможных дотаций сельскому хозяйству. И здесь мы сами себя поставили в очень тяжелое положение. В результате сейчас Россия оказалась в не самой лучшей ситуации, когда правила ВТО требуют одного, а изоляция и санкции мирового сообщества требуют другого. Правила ВТО требуют открытой экономики, ориентации на ввоз наиболее конкурентоспособной продукции, а изоляция и дание с Западом, подание с правительством Украины требуют ориентации на отечественного производителя. Выход возможен, но достаточно труден. Ориентация на другие страны тоже возможна. Ну, на самом деле Россия могла бы традиционно восстановить характерную еще для советского периода кооперацию с Молдавией, на что я очень просил бы обратить внимание всех, не только радиослушателей, но и бизнесменов, я об этом не раз говорил. Хотя здесь тоже будут свои трудности. Я думаю, что украинцы создадут немало проблем для перевозки товаров. И здесь посредничество территориальной Украины может сыграть плохую шутку. Хотя, еще раз говорю, кооперация здесь возможна. Александр Владимирович Булгалин был только что у нас в эфире, директор Института социоэкономики Московского финансово-юридического университета, доктор экономических наук, профессор. Бизнес по-русски. Купить иранскую томатную пасту, развел крахмалом и водой, продал в 3 раза дороже. Зачем сажать?
Сажать кого? Не сажали, подождите, развели крахмалом и водой и продали как что? Как томатный сок, что ли? Томатная паста. Как томатную Просто, пасту? видимо, покупаем концентрат какой-то, видимо, недорогой, а уже дальше из него готовим продукт. Я предполагаю, знаешь, я не очень хорошо понимаю.